вся моя археология накрылась медным тазом. А я говорю, я всю жизнь хотел быть археологом. Мне хотелось по пирамидам лазить, по этим. Ну не, ну я по пирамидам полазил так, в качестве туриста. На верблюдах покатался. Ну нормально, что еще надо? Единственное, что я монетки копал. Вся моя археология была... Ну я нашел, кстати, вот это... Короче, копал там в огороде, в деревне. А там деревня старая такая, уже древняя. Нашел 5 пенсов, ой, не, 5 фенингов нашел. И такая монета интересная, она вот так вот идет, вот как чашка. Вот так вот. И главное, казачьи станицы, казачьи хутора, да. А там эти 5 фенингов нашел. Наверное, казаки когда ходили на бей устраивали. Мародеры, да? Возможно. Ты что-то продал ее? Нет, она у меня дома лежит, я же собираю монеты. Надо продать. Как разбогатеть? Не, я от дочки оставлю. Дочке оставишь? Дочка продаст, разбогатеет. Я думаю, что когда-нибудь. Мне да, я продам, разбогатею. 1500 какого-то года, я точно не знаю. Я не знаю, я никогда не учился, я никогда не хотел стать капитаном, не стал. Поэтому я не хотел быть ни капитаном, ни судоводителем. Ну, кем я стал судоводителем, стал капитаном, стал себе механиком. Мы тут выяснили, что писак на якорь Никакой. Мы решили, Колек. Он решил прожить жизнь сам. Главное, петлю нет. Не-не-не, я пацифист. Такая. У меня еще на носу Да. как минимум 4 свадьбы, внуки. Какая петля? Или правнуки. У меня единственная мечта петля нести. Прокатиться на самолете на истребителе.